Сейчас вам расскажу историю про своего бесячего одноклассника. Потому что он просто крыса в классе. А если быть точнее, то он постоянно всех сливает. То, что кто-то списывает и так далее. А он это делает, потому что он просто не умеет списывать. Ну а то есть его учителя всегда палят то, что он списывает. И я попалась под такую вот горячую руку. Он хотел уже учительнице сказать то, что я списываю, но я его обманула, знаете как? А вот сейчас вам даже расскажу. Так как у меня с ним были раньше конфликты, поэтому я его и решила обмануть. Типа вот так. Вот смотри, я сейчас допишу эту контрошу, и когда я ее допишу, то я тебе обязательно дам списать. Он логично на это повелся, и когда я уже дописываю контрольную работу, то до перемены остается примерно 10 минут. Ну и логично, я ему не хотела давать списывать. Поэтому я все